Лариса Хаде. Волчок. Читает Гусаренко Юлия. Ну, ребята, чур молчок. Будет сказка про волчок. Дело было в старину, по старинке и начну. Жил да был серый волк, был да был серый волк. Дни и ночи напролет сам думал, что поет. Песню пел одну и ту же, нет ее на свете хуже. Ухочу, укушу, утащу, удушу и съем. Волк, скажу вам наперед, хоть фальшивец, но не врет. Тех, кто песню слушает, он охотно скушает. Так представьте, каково слушать пение его. Каково лесным зверятам жить с таким артистом рядом. До того он надоел. Всех, кого он не доел, пору тоже волком взвыть. Стали думать, как тут быть? И придумали. Как-то утром волк проснулся, потянулся, облизнулся. Спел любимую свою, укушу дорожую. И пустился чин по чину на обед искать дичину. Бегал, бегал, что за притча? Где же, думает, добыча? Нет ни пуха, ни пера, ни зайчишки, ни бобра, ни мышонка, ни лягушки, ни невиданной зверушки. А с верхушки старой ели две печушки засвистели. Серый, вся твоя еда разбежалась кто куда. Да, зайцы убежали, птицы улетели, мышата, лягушата и те усвиристели. И легкие, как тени, умчались прочь олени. И пришлось, ребята, волку зубы положить на полку. А на полку зубы класть — это небольшая сласть. Серый волк 2 дня крепился, все терпел невольный пост. А на 3-й день вцепился в свой же серый волчий хвост. Так вцепился он в беднягу, что охотно дал бы тягу. Убежал бы. Да шалишь, от себя не убежишь. И не в силах бедный хвост проглотить, и не в силах вкусный хвост отпустить. Вслед за собственным серым волчьим хвостом серый волк завертелся винтом. Он вертелся, он крутился, он кружился, он вращался. И само собой понятно, он в кого-то превращался. А когда он стал торчком, было поздно, стал волчком. Не сердитым, не голодным, развеселым, беззаботным, звонким, пестрым и блестящим. Словом, самым настоящим, замечательным волчком. Сам мечтаю о таком. И теперь он никого не обижает, и его за это каждый уважает. И поет теперь песенку иную, развеселую, смешную, заводную. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, кого хочешь закружу. Жу-жу-жу-жу-жу-жу-жу, я с ребятами дружу. То-то.